Совершенно сногсшибательный пляж. Посмотрите, каких масштабов. Почему только открывается в конце сезона? Почти под конец сезона. Я направил письмо об этом в службы месяц лишним тому назад. Чтобы не говорили, что Саакашвили пиарится, там э, цирк устраивает. Вот, пожалуйста, согласно закону, открывайте. Пока мы не сказали, что пока мы не мобилизовали вчера ночью всю технику после обращения волонтеров. И пока эта техника сюда не доехала, никто не проснулся над нами издевались. Когда мы отправили письмо, они вывесили объявление, что это санитарная очистительная зона какая-то. И открывали на ключ просто въезд в сторону и обратно. И нам обычно сказали, пляж открыт. Если бы я сидел в кабинете и не проверял, то я бы тоже поверил, что пляж открыт. Но главное вот что. Вот это. Приоритет бывшего министра Украины. Украине достаточно быть министром, и потом моментально вот можешь вот такие вещи себе отгрохать. Вот это в этом проблема. Это проблема большая. Вот это министр Украины. А кто именно? Влачев, бывший министр экологии, было при всех правительствах, к сожалению. И вот он достаточно один раз побыть министром, и потом можешь себе огромнейшее время захватить, большую огром... эту отгрохать и быть начальником хозяином жизни. А все остальные должны мимо проезжать и. У них целесуемо должны течь. Вот куда, до чего мы доехали. Этот пляж будет открыт. Его ну вот сейчас все снимаем, сейчас я надеюсь, до конца. Вот остановлю. это. Это будет открыто. Сюда могут публично люди доходить, сюда должны, это, должны взять под свой контроль муниципальной службы, очистить его, потому что, потому что, чтобы там не было мусора. Но очень важно, чтобы этот пляж, а тут может тысячи людей отдыхать. Все сказали, что-то Саркашу не замок, наверное, еще договорился. Да мы не, не договоримся. Мы, эти хозяева жизни, я и, и они никогда не договоримся. Не, ну не договоримся. Потому что это другая философия, а у меня другая. Я думаю, что страна принадлежит народу, они вот эти. все очень просто. Я не против того, чтобы скапливали богатство. Но не должностные лица украинского правительства, не министры, в конце концов. не депутаты. Народ пусть народ пусть будет богаче, народ пусть будет зарабатывать, народ пусть будет отдыхать на пляжах. А министры должны служить народу. Пожалуйста, пожалуйста. Вчера, после того, как я сказал, что идем на лонжеро, соответствующие службы мире, пошли открыли этот лонжерот, этот отрезок, который мы закрыли. Кроме того, там есть яхтов, которым мы занимаемся. Вообще, честно говоря, это вообще не дело губернатора этим заниматься. То, что я сейчас делаю, я делаю просто потому, что я как представитель общественности есть тут все службы. Эти все бульдозеры давно должны были здесь пройтись и вообще полностью открыть все пляжи а здесь. Совершенно потрясающий пляж. И вокруг живет очень много людей, и вокруг очень много отдыхающих. первый раз, когда я сюда пришел посмотреть, когда посмотрели вот эти, вывесили эти объявления, что это санитарная зона какая-то, я видел, что как бедные люди обходили какими-то там даль дальними путями оттуда, туда, куда-то, дальше, чтобы покупаться. И, походя мимо этих дворцов хозяев жизни. Ну, им положено. А я видел там матерей с малыми, с малыми детьми, которые просто шли с полоской, с сумками на пляж туда-дальше. Поэтому это не, не между прочим, это не второстепенно. Это один из лучших пляжей Украины. Вот это. Еще лицемерие этих людей просто не знает границ. В прошлый раз, когда мы открывали, нам сказали, что это пансина. Я спросил, где отдыхающие? Нам сказали, что там 44 отдыхающие. Где они? Они временно выехали. Куда-то. На экскурсию, видимо. Сюда мы пришли. Как только я отправил Мерию письмо, что мы хотим это открывать... На другой же день здесь вывесили, что это лаборатория, какая-то научная зона. Я думаю, что народ Одессы возьмет все больше территории обратно в город. Одесса до моего приезда за несколько, за многие годы до этого была полностью открытым городом. Потом они все наехали со всей Украины, в том числе местные, конечно, в этом, и, и все и решили, что она должна принадлежать до Куски. А вот какая красота. Чем бы ее не, себе не приобрести. Причем всем том, что это абсолютно нелегально. Еще формально на территории что-то можно построить, хотя должна быть там зона. Но, но не обманывайте людей. Не прикидывать, что это лаборатория. Не прикидывайте, что это пассера. Не прикидывайте, что это какая-то зона оздоровления. Все, да, все мы знаем. Это личные виллы. Личные виллы министров, должностных лиц, депутатов. Это даже, даже не олигархи уже. И, и все остальные службы все эти годы закрывают на это глаза, потому что им за это что-то откидывают. Сейчас же мы знаем, что происходит. Давайте все вместе возьмемся за руки и доведем порядок. Не только на пляжах. Пляжи, пляжи это маленькая часть того, что, где надо наводить порядок. Порядок, наводить, наводить, надо везде. И из парки, на парке их надо наводить порядок. И в архитектуре, и в строительстве, и в э, беспредельно, что там происходит. И во многих местах. И в коммунальных службах. И это по всей области, не просто в городе. Люди, которые просто бедствуют, а тарифы растут, а тогда нам говорят, что тарифы не могут быть меньше, никак. Ну, конечно, они не могут быть меньше, вот если они да, тарифы оплачивают вот эти штуки. Это происходит среди Беларуси. Да, бывший министр, тарифы платит, У него есть э, компания, тарифы платим мы, а за, на эти тарифы вот что сооружается. А потом нам рассказывают, что это абсолютно минимум, никак не может понизить, потому что, понимаете, расходы. Конечно, есть расходы. в вот. Грузии было 90. В пока мы потом это... В эти дома мы перевезли э, дома престарелых, в эти дома мы перевели детские сады, в эти дома мы перевели... В одну из домов, в гора, закон, мы перевели антикоррупционную службу против э, отмывания денег. Вот сейчас детсадов не хватает в Одессе. Длинная очередь. Вот прекрасный детсад. С